Итак, у меня в руках замок Ford Transit от боковой двери. Замок начал заедать, как от ключа, также и от ручек, что внутренний, что наружный. То откроется, то не откроется. Пришлось снять. Надо посмотреть, что там внутри. Вот вижу раз клепочка, два клепочка. Эти клепочки придется срезать. Это вот третья. Ну и вот четвертая. Вот, наверное, 4 клепочки вот этих нужно рассверлить, ну или болгаркой сточить. Сейчас будем пробовать. Посмотрим, что там внутри. Ну и так, собственно, причина, я думаю, вот в том, вот тот шток, как поближе сделать, вот этот шток, вот если за ручку вот так крутить, вот он поднимается, он упирается вот в эту перемычку. Ее попробовать сточить, если надфилем. Не знаю, почему так происходит, но это неудобно. И вот ему надо туда заскочить, чтобы открыть его. Если дернуть за ручку, которая открывает снаружи, фокуса нету. Не дает он ей туда зайти. Я думаю, это в нем причина. Сейчас мы попробуем. Это вот внутренняя ручка, за нее еще потянуть. Вот она ходит там. А за это... О, защелкнулась. И вот из-за этого происходит, наверное. Ладно, сейчас попробуем. Не знаю, как это делать. Ну, как-то надо делать. В общем, подточил я надфилем вот эту вот плоскость. Вот эту вот. Она вот за нее цеплялась. Вот если крутить за фиксатор, вот теперь он спокойно туда заходит. А до этого он закусывал вот в этом месте. Теперь спокойно ходит. Надеюсь, разобрался, в чем дело. Я до этого смотрел видео давным-давно уже. Как-то парни ремонтировали. Но ничего толком не понял. Понял, когда уже разобрал. Сам покрутил, что где. Закусывает. Ну, как-то так. Надеюсь, будет видео полезным. Смазывать, я думаю, не надо. И так тут пыли набьется. Поэтому оставим как есть. Соберем. Посмотрим, будет работать, нет. Да, надо, наверное, к машине подцепить. Ладно, всем пока. Спасибо за просмотр. Замочек собран. Собрал я его на болтики. Заклепочника у меня нет. Так-то пришлось на болтики. 4 болтика. Единственное, что я сделал, это один болтик пришлось стесать. Вот этот болтик, так как вот эта вот плоскость, она вдоль двери пойдет, и болтик упрется. Потому что там и так все плотно, поэтому он бы мешал. Поэтому его пришлось сточить. В общем, вот так вот. Все, будем ставить, будем пробовать. Думаю, все отлично. Вот на такие болтики. Ну, работать буду. Вот замок стоит на месте. Сейчас он в открытом положении. Тянем за ручку. Открывается. Не закрыл. Опять не закрыл. Теперь пробуем от ключа закрыть.
закрылась. Открылась. И работает. Работает. Еще разок. Закрылась. Открылась. Ну, думаю, все в порядке. Сейчас зашьем, и все. Можно эксплуатировать.